Боль, западай! Спасибо. Не жалейте эмоций, друзья! Ну, так лет сегодня. Кто-то говорит 2, кто-то говорит 3. Кто больше? 20 говорят. Ну, сразу со скидочкой, да, на 17 лет вперед. Нет, друзья, нам сегодня 3 года, этому факту можно поаплодировать. Вот, мне хочется сюда пригласить человека, который изначально все это придумал, записал на бумаге и сказал: ребят, давайте сделаем. Это наш главный организатор и создатель Муз-Джема Вячеслав Черенков! Да, что-то надо. Говорить что-то надо. Ну, что ты можешь сказать нашим гостям вот про Муз-Джем? Ой, что-то сразу столько мыслей. В одну минуту не уложишься. Одним словом, ну давай. Просто движ надо в Комсомольске делать, вот и все. Согласны? Вот. И пока, мы здесь, в таком хорошем, приятном сборе, ребята подключаются, мне хочется пригласить сюда человека, который, как никто другой, сможет рассказать историю того, как все зародилось. Человек, который прям вот поистине, вот и как никто другой, видел все труды Вячеслава. Это Мария Черенкова. Ваши овации. Маш. Больше. Ну, да почему нет? Давай, это прям будет стендап у нас в Комсомольске на Амуре, да? Всем приветики! Как настроение? Знаете, это уже традиция каждый год именно так плавно переходить в осень. Мне кажется, она прям обалденная. Как вообще произошел Муз-Джем? Да, все вместе. Муз-Джем, да? Муз-Джем. Нам же нужно сейчас занять паузу, пока подключаются музыканты, да? Я пока быстренько расскажу. В общем, как-то 30 августа 2021 года сидели мы со Славой на кухне, с нами был Саша, и мы такие: блин, в городе музыка умирает, что-то прям движух не осталось, так все плохо. Вошли в диванную критику, а потом такие: блин, а почему бы не взять и не сделать? Просто и не жаловаться, а просто взять и сделать. В итоге проснулись 31 августа и решили, что может и не надо. Ну все же мы сделали. Слава сам привез колонки, первый свет, и после этого мероприятия были очень крутые отзывы. Я хочу сказать, что в следующем году были еще круче отзывы, а в этом году, находясь вот там вместе с вами, чувствуешь это тепло, поддержку. Блин, вы крутые, давайте друг другу поаплодируем вообще. Да, что уже было тоже, да, дайте поддержку. Делимся клевыми эмоциями, это кайф. И хочется сказать очень важную вещь, что Муз-Джем, он помогает, во-первых, объединить музыкантов, да, сказать, что вот движуха Комсомольский есть, музыка жива, вы согласны со мной? А еще помогает новым лицам проявить себя. Поэтому, дорогие друзья, если в этом году вы не успели, не записались, что-то произошло не так, обратитесь к нам со Славой, мы всегда вам в этом поможем. И мы хотим видеть новые лица и новые таланты. Вот, всем большое спасибо, всем чудесного вечера, последнего дня лета. Мария Черенкова, ваши аплодисменты! Момент. Тут у нас даже, даже речи рождаются прямо здесь сейчас. Вот сейчас будет небольшой сюрприз. Поэтому надо смотреть на небо. Да. Туда! Да, все. На небо круто смотреть, что пальчик вот так вот вверх поднять. Да, сейчас должно быть. Показано, нам по кайфу все. Поэтому в честь последнего дня лета и джема, да, который состоялся в 3-й раз, для нас с вами небольшой салют! Компания Fiesta мы вас любим! Спасибо, компания Fiesta! Спасибо!